Так, жена сказала, чтоб я показал, как я делаю кальмара на гриле. Значит, что нам надо? Кальмар. Кальмар почистили сверху, снутри достали там такая жилка. Она как стеклянная. Хвостик обрезали, он тоже можно кушать. Тут такой клювчик. Небольшие надрезы сделали, не такие, как я. С одной стороны, со второй не надо трогать. Маринуем только чеснок, соевый соус, чуть-чуть перца черного, чуть-чуть паприки. И все, минут 5-3, чтобы он постоял. Потом берем овощи, лук, морковку, красный перец. Их пассируем. Немножко обжариваем, так, чтобы оно с него влага вышла лишняя. Потом берем. Чеснока чуть-чуть тоже добавляем, чтобы тоже обжарился. И туда же после сливочного масла свежий помидор и тертый сыр. Перемешиваем, вот такая получается штука. Вот так вот. Теперь ничего тяжелого. Теперь берем кальмарчик и фаршируем вот этой штукой. Так, все, зафаршировали. Ну, осталось у нас вот этот начинка. Ну, ничего, можно ее и так съесть, она вкусная. Так, вообще как надо. У нас нету просто зубочисток, ничего в конце, это все зубочисткой протыкается, либо э -э иголкой, ниткой, так зашить, чтобы оно не вылилось. Мы на свой страх и риск, поэтому что по походное, грубо говоря, короче, не дома, не дома этим занимаемся, поэтому будем так. Так, тут ушел у нас где-то пол морковки на пол на полкилограммового кальмара ушло где-то пол луковицы большой ну такой пол морковки помидор небольшой средний где-то грамм 70 сыра и пол четверть перца вот это чтобы начинить один там если что смотрите сами как это примерно Опять же, говорю, осталось. Так что так, теперь его берем на гриль, ложим, либо на сетку. И с двух сторон он быстро готовится минут по 5-7. Со с каждой стороны будет бомба. Я потом покажу. Так, все. Вот он зафаршированный. Открываем гриль. Гриль уже предварительно прогрели. Чуть-чуть делаем огонь такой Ниже среднего берем это минут и укладываем как вот. Так оно примерно выглядит. Mm. Пальчики оближешь. Обязательно. Это обязательно. Берем пивасик безалкогольный и, чтобы хорошо жарилось. А, -а, -а! все. Как закончится, покажу. Так, ну все, наверное, он уже приготовился. Сейчас он чуть Угу. Сейчас, пусть такой вот... Вот такая у нас сегодня вечеря. Усим смачного.